Здравствуйте, ребята! Я учитель русского языка и литературы средней школы номер 15 города Талдыкурган Алматинской области. Ребята, обратите внимание на экран. Что вы видите на экране? Да, ребята, это инструменты. Инструменты нужны для людей разных профессий и специальностей. А значит, сегодня мы будем говорить о профессиях. Мы начинаем большой и интересный раздел, который называется «Кем я хочу стать, когда вырасту?». Тема сегодняшнего урока – чем пахнут ремесла. Ребята, может быть, вы знаете, что такое ремесла? Ремесла – это множественное число существительного ремесло. Ремеслом раньше называли дело, профессию, работу. Прежде чем мы начнем урок, я хочу, чтобы каждый из вас задал себе вопрос. Я узнаю, я смогу, я научусь. И в конце урока мы выясним, достигли ли мы поставленных перед собой целей. Сегодня на уроке вы узнаете о собственных и нарицательных, одушевленных и неодушевленных именах существительных. Вы познакомитесь со стихотворением итальянского писателя Джанни Родари «Чем пахнут ремесла». Вы научитесь использовать имена существительные, правильно определяя их морфологические признаки. Ребята, вам даны два ряда слов, обозначенных разными цветами. И это неспроста. Первый ряд слов – доктор, друг, учитель, шофер, лодырь. Надо сказать, ребята, что лодырь – это бездельник, это лентяй. И последнее слово – ребята. И второй ряд слов – профессия, краски, дружба, воздух, безделье, море. Как вы думаете, ребята, чем отличаются эти два ряда слов? Конечно, ребята, давайте проверим себя. Первый ряд слов – это существительные, которые отвечают на вопрос «кто?». Кто? Мама, друг, учитель. Второй ряд слов отвечает на вопрос «что?». Профессия, краски, дружба. А значит, ребята, первый ряд слов в русском языке называется именами существительными одушевленными. Кто? Школьники, учитель, воробей, лошадь. Второй ряд слов – это имена существительные неодушевленные. Они отвечают на вопрос «что?». Что? Журнал, компьютер, солнце, зима. Это первый морфологический признак имени существительного. А теперь второй ряд слов. А эти ряды чем отличаются? Казахстан, Талдыкурган, Каратал, Джанни Родари, Оскар, Алатау, Барсик. И второй ряд слов. Девочка, солнце, писатель, река, дружба, тесто, орех, рыба, безделье. Да, ребята, вы, наверное, заметили, что в первом ряду у нас имена существительные, написанные с прописной буквы. Во втором ряду слова, написанные со строчной буквы. А значит, ребята, это следующий морфологический признак, о котором мы должны узнать. Первый ряд слов – это собственные имена существительные. Собственными именами существительными в русском языке называется название городов, стран, рек, гор, озер, фамилия, имя, отчество человека и даже клички животных. То есть все то, что пишется с прописной буквой. Собственные имена. Они принадлежат собственно кому-то или чему-то. Второй ряд слов – это имена существительно нарицательные, то есть те существительные, которые не являются собственными и пишутся со строчной буквой. Сегодня мы познакомимся со стихотворением Джанни Родари «Чем пахнут ремесла». Ребята, замечательный итальянский писатель Джанни Родари с детства хотел стать писателем, но стал учителем. И тем не менее, ребята, он продолжал писать. Он писал и в детстве, он писал и во взрослом возрасте. Основная тематика его
значит, стихотворение для детей и о детях. Я хочу, чтобы вы послушали аудиозапись стихотворения «Чем пахнут ремесла». Джанни Родари. Чем пахнут ремесла? Перевод Самуила Маршака. У каждого дела запах особый. В булочной пахнет тестом и сдобой. Мимо столярной идешь мастерской, стружкою пахнет и свежей доской. Пахнет маляр скипидаром и краской. Пахнет стекольщик оконной замазкой. Куртка шофера пахнет бензином. Блуза рабочего маслом машинным. Пахнет кондитер орехом мускатным. Доктор в халате лекарством приятным. Рыхлой землею, полей и лугом пахнет крестьянин, идущий за плугом. Рыбой и морем пахнет рыбак, только безделье не пахнет никак. Сколько ни душится лодырь богатый, очень неважно он пахнет, ребята. Вот, ребята, из этого стихотворения вы, наверное, поняли, что многие профессии, многие специальности имеют свой запах. Думаю, стихотворение вам понравилось. Ребята, давайте поработаем над этим стихотворением. А для этого мы должны разделиться по группам. Сейчас каждый в своем сессионном зале будет работать вот над этими заданиями. Но прежде чем вы приступите, я хочу, чтобы вы придерживались следующих критериев и дескриптора. Итак, понимает содержание стихотворения, отвечает на вопросы по содержанию текста, определяет, о чем говорится в тексте. Следующие дескрипторы: подбирает синонимы к слову, указывает количество одушевленных, неодушевленных существительных, определяет собственное или нарицательное это существительное. Я думаю, ребята, вы отлично справились с этим заданием. А сейчас мы с вами заполним детонатный граф. Мы часто с вами графически изображаем то или иное понятие. То же самое мы должны сделать с именем существительным. Как обычно, ребята, имя существительное. Давайте подберем 3 глагола к этому понятию и признаки, которые отражают этот глагол. Да, ребята, давайте проверим себя. Я думаю, именно вот такой вот детонатный граф у вас получился. Имя существительное обозначает предмет, отвечает на вопросы «кто», «что». Третий глагол у нас изменяется по родам, числам и по падежам. А сейчас давайте попробуем ответить на вопросы теста. Первый вопрос. Укажите ряд слов, в котором перечислены только одушевленные существительные. Ребята, я думаю, вы безошибочно выбрали вариант А. Второй вопрос. Укажите ряд, в котором перечислены только неодушевленные имена существительные. Правильно, ребята. Я думаю, вы остановились на варианте Б. Третий вопрос. Укажите ряд, в котором перечислены только собственные имена существительные. Да, я думаю, вы отметили вариант А. Четвертый вопрос. Укажите ряд, в котором перечислены только нарицательные имена существительные. И здесь, я думаю, вы правы. Это вариант В. Теперь, ребята, получите задание на дом. Вы должны нарисовать свою будущую профессию. Я думаю, у вас получится интересно, красочно. У вас получится так, что мы обязательно заинтересуемся этой профессией. А сейчас, ребята, давайте выразим свое настроение на уроке. Если вам было неинтересно, вы выберите первую картинку. Если вы все поняли, урок понравился, вам было интересно, то вы выберите вот этот смайлик. Ну, и если вы ничего не поняли и с нетерпением ждали конца урока, то вы выразите свое настроение вот в этом следующем смайлике. На этом наш урок закончен, ребята. До свидания.